А зараз настав час зустрічати гостей за вашим проханням, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії дитячий невролог Людмила Володимирівна Добруцька. І говорити ми будемо про причини та небезпеку дитячих неврозів. Доброго ранку, Доброго Людмила ранку. Володимирівна. Тема дитячих неврозів сьогодні дуже актуальна як для батьків, так і для вихователів дитячих садочків, так і для вчителів шкіл. З кожним роком виникає все більше випадків, коли ставлять дитині діагноз якого-небудь нервового зриву або порушення нервового. Так? І от, судячи зі статистики, 50% детей есть здоровыми от после закінчення самых молодших классов. От у чем причина все ж таки таких нервовых нервовых взрывов? Ну, прежде Заходили. всего хотелось бы сказать, что неврозов сейчас невероятно большое количество, и они невероятно многогранны. Это истерические неврозы, это страхи детские, это заикание, это навязчивые движения, это невротическое недержание мочи, Кала. Это э, характерные для э, маленьких детей. Причем э, наиболее уязвимый возраст это 2-5 лет. Э, затем в подростковом возрасте очень много возникает неврозов. То есть э, ребенок грызет ногти это тоже проявление неврозов. И э, очень часто обращаются к специалистам, в общем-то, обращаются к психологам, психиатрам, неврологам. Но, к сожалению, не все, потому что очень многие считают, что это как бы нормальное состояние. Да, ты на маленьких да, да, пусть покричит, угу. да, а потом все станет на свои места. Хотя на самом деле это не так. А причин, конечно, достаточно много. Прежде всего, все-таки неврозы возникают на фоне каких-то проблем перинатальных с нервной системой, то есть связанных с проблемами беременности, родов, это гипоксия то есть недостаток кислорода внутриутробный, это асфиксия в родах, недостаток да. кислорода, родовая травма, внутриутробные инфекции, которые приводят к дисфункции, э, то есть нарушению функционирования нервных клеток и в дальнейшем могут привести, привести к неврозам, а если с этой ситуацией не справиться, то э, чем грозят в конечном итоге неврозы, это как бы э, человек может стать постоянным пациентом психиатров, или же в конце концов приобрести э, асоциальное поведение. Поэтому это та проблема, с которой нужно естественно бороться. То есть первая причина это дисфункция нервной системы, хотя не обязательно невроз может возникнуть у совершенно здоровых детей. Вторая причина на фоне больной нервной системы или здоровой нервной системы, это все-таки так называемая психическая травма. Психическая травма, как правило, это длительная. В психотравмирующие факторы ребенка. Конечно, бывает иногда внезапное какое-то... Это может какое заложить в родине, мабуть, Да, так. бывает, конечно, ситуация, когда внезапный стресс, и у ребенка возникает невроз, но это крайне редко. Все-таки чаще всего это длительные психотравмирующие факторы. К ним прежде всего относятся, если это касается маленьких детей или подростков, это развод родителей. Это скандалы в семье. Это неадекватное поведение родителей по отношению к ребенку. Прежде всего гиперопекаемые дети. Но ведь так. Гиперопекаемые дети, когда за них все делают. Их одевают, кормят, раздевают. Определяют То есть животного. никакой самостоятельности не развивают... Ты не сдаешься на впокой, это ты напоминал, набуде, Она, У нее возникает какого рода невроза? Во-первых, сложность к адаптации. Вот, то есть эти дисадаптационные неврозы, когда в семье одна модель поведения, причем такой ребенок, как правило, выполняются все его желания. То есть развивается или истерический невроз, когда ребенок становится диктатором. Уже что-то захочет, а ему этого не, не дают. Сюда становится диктатором и тираном в семье. То есть дома одна модель поведения попадает в детский сад. Там инши. другая модель поведения. А в школе еще инше. Да, а в школе, да, инши. если еще ребенок как-то прошел мимо детского сада. И попал, так, да, так, так. не прошел угу. эти ужасы адаптации в этом случае, то в школе проблема, конечно, становится невероятно сложной. Во-первых, сложности взаимоотношения с детьми, сложности взаимоотношения с взрослыми. То есть, значит, гиперопекаемые дети да, формируют невроз адаптации, истерический невроз. Вторая причина это когда родители ставят завышенные требования к ребенку. То есть ребенок не может соответствовать тем требованиям, которые. То есть батьки, вы не росты разом с детьми, так? <свят> Однозначно. <свят> Конечно, дело в том, что очень часто вот соседский ребенок умеет это. А, а мы не, не умеем, да, да, и у ребенка очень часто развивается невроз страха не соответствовать тем требованиям, да, которые да. предъявляют к родителям. Это, конечно, ошибочная тактика поведения, потому что тот соседский ребенок, который, вам кажется, не, име... не умеет, ваш ребенок то, что умеет соседский, однозначно тот соседский ребенок не, не умеет то, что имеет ваш твой ребенок. Твой да, ведь каждый ребенок это эксклюзивный, и э, самое главное, что э, родители должны чувствовать своего ребенка, разговаривать с ним как можно больше, как можно чаще. И вот еще в связи с этим есть еще одна неправильная как бы, тактика поведения родителей, когда у ребенка развивается вот такое совершенно удивительное как бы, для ребенка состояние страх одиночества. Казалось бы, ребенок в семье, не брошенный ребенок. Но часто сейчас такое время, что родители вынуждены работать. Ребенок остается хорошо, если на бабушку, а то часто на няню. То есть совершенно чужой человек. И постепенно-постепенно родители покупают ребенку все, они имеют а возможность бывает, в этом случае, так. а нет душевного тепла, нет душевной близости. И эти дети постепенно формируют очень много страхов, комплексов, неполноценностей. То есть они не умеют общаться, не умеют высказывать свои проблемы. Э, и будем свои... говорить так, что у меня не бывает резни. Да, конечно, няни бывают, но в идеале так, так. у нас ведь нет как бы института няни на самом деле угу. реально. И я знаю однозначно, что никакая няня, во-первых, не пойдет на конфликт с ребенком. Чтобы Да, на работе, она так? будет все-таки как бы подстраиваться угу. так, чтобы так, все так. было тихо мирно. Так. И, конечно, вот чтобы все, ну бывает, что нужно работать, но обязательно нужно найти. Достаточно, достаточно ни минутку, ни две, достаточно времени, чтобы научиться общаться с ребенком Обязательно с ним нужно пойти погулять, обязательно рассказать о своих проблемах, чтобы ребенок послушал и он научился открывать Выходите свои проблемы по так? Да С То есть, разговаривать Да, разговаривать, чтобы он научился рассказывать все свои проблемы, да, все свои страхи вот что интересно в отношении невроза страхов. На самом деле, страхов у детей невероятное множество гораздо больше, чем у взрослых. И э, вот эти проблемы решать очень иногда непросто. Во-первых, всегда, когда вот есть страх у ребенка, обязательно его нужно успокоить и сказать, что у меня тоже есть страхи. А когда там я был или была маленькой, у меня были точно такие же страхи, давай как у тебя. мы с тобой что у что у да. да. меня. Так. Да, то есть, чтобы себя ребенок не чувствовал ущербным, mm -hmm. чтобы на фоне страха у него еще не развился комплекс неполноценности так. того, что вот у него есть такая проблема. Так. И решаем вместе с ним страх. Вот страшно в комнату, давай пойдем. Раз, давай вместе, давай проговорим. Вот посмотри или там боишься какого-то дядю, давай подойдем, поговорим. Это все решается только вместе. Маленький ребенок эту проблему, конечно, сам не может решить. Есть даже много симптомов захворевания, так? Вот как распознать, что дитина хвора? Значит, дело в том, что в разных возрастных группах клинические проявления разные. Ну вот, во-первых, истерики. Да, это проявление истерического невроза, страхи. Это проявление фобического невроза. Затем как бы дальше идет ну, заикание, понятно, невроз. Да. Ребенок пошел в детский сад, у него начал подписывать или подкакивать. Тоже. Это тоже дезадаптационный невроз. Грызет ногти, невроз. Какие-то навязчивые состояния, невроз. Вот ваты. Необычайная вот такая лобильность нервной системы. То он плачет, то он успокаивается через 5 минут, то он угу. веселится. Это тоже как бы проявления неврозов, а вот в подростковом возрасте как бы есть определенная, совершенно специфическая для этого возраста группа неврозов, так называемые психосоматические неврозы, когда от чрезмерного психического или физического перенапряжения нарушается сон и возникают различные заболевания внутренних органов, то есть так называемые психосоматические состояния. То есть на фоне перенапряжения происходит нарушение функции клеток мозга, соответственно, нарушается кровообращение, и тогда и появляются симптомы заболеваний, которых на самом деле нет. И это очень сложно, они лечатся, извините. От хворобу, кажут, легче попередить, ниже ее лечить. От как попередить такие захворевания, от профилактика Просто до несколько слив. Ну, прежде всего это все-таки коррекция проблем, если они есть на первом году жизни. Вот первый год жизни, казалось бы, не характерен возраст для неврозов но в то же время э, дети могут тоже развивать вот истерический невроз, который вот становится дети невыносимы, потом с ними нельзя да, выйти, так. очень часто возникает на первом году жизни. Например, ребенок беспокойный там, или от проблем с нервной системой, или от кишечных колик, закричал, взяли на руки, закричал, взяли на руки, и так у него постепенно вырабатывается условный рефлекс полезности крика. То есть здесь нужно четко дифференцировать, действительно ли нужно взять его на руки, может быть, можно подойти поговорить с ним. Итак, выработался условный рефлекс полезности крика, и, пожалуйста, уже, да, он криком добивается своего. Затем, если мы говорим о первом году жизни, то вот все психологи рекомендуют 5-6 месяцев, это очень ранний мой возраст для маленького ребенка, когда мама не может покидать ребенка. Лучше там бросить кормить, пойти на работу, на учебу или до, или после этого возраста, потому что это тот возраст, когда ребенок невероятно ощущает маму и очень боится ее потерять. И тут в этот момент, да, она уехала учиться или пошла работать, пришел чужой человек. И сразу у ребенка страх, который с ним может жить в очень долгое время. Ну и затем в профилактике это, конечно, адекватная тактика поведения с ребенком. Во-первых, с ребенком ребенок, ну понятно, там скандалы в семье разводы это все нежелательно. Вплывая на психику. Конечно. Причем разводы – это невероятно психотравмирующая ситуация. Особенно, с вашей практики, да? Особенно, для маленького ребенка и опять-таки подросткового. Это самый ранимый возраст. Самый ранимый возраст, когда дети, особенно когда одна семья перетягивает ребенка в одну сторону – приходит сюда на воскресенье Бабуся там собирает папа, вишу, который так, позволяет так. ребенку все, потом он возвращается к маме, которая пытается его как-то дисциплинировать. То есть всегда нужно все-таки учитывать в этой ситуации не свои личные интересы, а интересы ребенка. Как вы относитесь до ароматерапии? Это также уже одним из профилактических таких засадив, так вот, если, например, Ну не будемо говорити про нервові захворювання, а от просто дитина перенапружилася, так там чи в дитячому садочку, чи в школі, от до ароматерапії. Які трави треба використовувати в аромотерапії, і чи всі трави можна примінити застосувати до однієї дитини? Чи кожна дитина індивідуально в цьому плані? Ну, ароматерапія вообще замечательный метод корекції, в вот карі профілактики, корекції. Неврозов и других проявлений заболеваний нервных. Потому что понятно, должны быть разные травы в зависимости от состояния Действия. нервной системы. А, да. От состояния. Если как бы, вы ставите перед собой цель успокоить ребенка, то есть, конечно, используются седативные травы. Это мелиса, мята, лаванда, пустырник, валерьяны. Это будь дитина может это и мама может заваривать чай вот сам из таких трав, так? Я зрозумила. Нет, вы имеете в виду арома, то есть арома лампа, так, так, да. то есть да, вот масло, Чи -чи -чи -чи. которое... Чи -чи -чи. И то, и другое. Угу. И то, и другое. Ребенок, если он беспокойно спит, то где-то далеко от кроватки, можно зажечь арома лампу с какой-то мятой перечной или лавандой. И хавин так и засыпает. Да, да, единственное, что, чтобы не было, здесь есть два аспекта, которые могут, как бы, нужно учитывать. Это индивидуальная непереносимость, угу. потому что, может чтобы быть, аллергическая, Потому что все эти масла, так, в да. ароматерапии используются так. масла, это невероятно концентрированные препараты. Так. Може бути, одишка, може бути, яка є сильного да. А наоборот, якщо ви хотите подтонизировать ребенка, то використовуються различные тонизирующие травки, там или у дураку там или у Вот да. Такого роду роду травки. Людмила Володимирівна, час вже добігає кінця. У нас зовсім мало ще залишилося часу. Зараз є така можливість звернутися до батьків. Будь ласка, що ви можете їм побажати? На самом них залежить здоровье их дитины. Да, в общем-то, уже каждый раз я говорю одно и то же. Пожалуйста, любите своих детей, учитывайте их интересы. И прежде всего, на первое место ставьте интересы ребенка, а тогда это все вас даст, стариться. И имейте терпение, необычайное терпение. Терпение, терпение, терпение. Mm -hmm. Це, мабуть, буде на першому плані, правда. Uh -huh. Пасибі вам велике за цю зустріч. Я Думаю, Спасибо. що вона буде не останньою. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що е, гостем сьогоднішнього ефіру була дитяча невролог Людмила Добруцька. І говорили ми про причини та небезпеку дитячих неврозів. Якщо вам потрібні поради Людмили Володимирівни, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, 097 999 9991. А наш ефір триває зараз. Продовж теми про аромотерапію. Фахівець Справа справи бармен на имя Артур Пабу Плезентвіль дасть поради, як правильно заварювати аромочай і коли найкраще його вживати.